Приснилась песня. Стук руля. Стук руля. Стук руля. Стук руля. 1 апреля 2019 еще песни снятся мне. Выхожу такой я на остановку. Там мужик включает песни на магнитофоне, на таком кассетном. Кассеты переставляет. И такая стук руля. Стук руля. Обалдеть. Типа я с экзаменов шел и учился в каком-то вузе с одногруппниками. Они уехали на автобусе, а я потом стоял и слушал эту песню. Такая ракешная такая песня. Как это нам снится 1 апреля 2019. Стук руля. Какой стук руля вообще? Или звук руля, или стук руля там пелось. Такой вот ход. Ладно. Всем пока. Морозики, Сочи.